вспомнил. Ха -ха -ха. Вспомнил. Сейчас в печати правильно освещается все, что мешает нам жить, понимаете ли. Вот, понимаете ли, понимаете ли, кое-где еще нет. Нет, встречаются наркоманы. <реклама> Вдруг конюх Дмитриевич сказал, это где что-то такое, что это я их нигде не встречал. Так кого ты не встречал. Взял разговор в свои руки с Ну, есть, наркоманов там. Они же вроде только до войны были. Вот чучело, сказал Стопкин. Во-первых, не наркоманы, товарищ Будашкин, а наркоманы. Во-вторых, наркоманы это такие люди, которые курят марихуану. Понятно? Есть еще в зале, кто не знает, кто такие наркоманы. Все молчали, по всей видимости, знали или во всяком случае догадывались. Но на всякий случай Ступкин решил объяснить. Значит, есть такая травка конопля. <свят> народ облегченно зашумел, травку знали. Да какая же конопля? Фонарса. Вот, народ, вот, продолжал Стопкин. Из этой конопли делают такое зелье, которое дурманит почище водки. <свят> Весь зал оживился. Эх, бы раньше знать-то, да? Вдруг кто-то сказал, а как зелье делать? Я тебе сделаю зелье.